Меня зовут Сережа, и я люблю играть со своей собакой Клёвой. Когда я стану взрослым, я стану ветеринаром. Мы часто идем в гости к бабушке. Мама и папа взрослые водители, поэтому никогда не пристегиваются. Я тоже уже взрослый. Родители говорят, что мы уже не маленькие, чтобы сидеть в детских креслах. Мы можем всю дорогу весело играть с моей собакой Крёпой. Моя мама и папа опытные водители. В тот день они не пристегнули ремни безопасности. Я мог бы стать ветеринаром.